Я хочу, чтобы каждый из нас понимал, для справки скажу, 39 миллионов гривен мы потратили в прошлом году на заработную плату работников городского исполнительного комитета. И слушайте следующую цифру. Мы только 25 миллионов гривен в два раза меньше практически потратили на питание детей в школьных и дошкольных учреждений. А теперь посмотрите, мы в этом году заложили больше 120 миллионов на заработную плату для работников органов местного самоуправления. И еще приведу одну цифру. По поводу той работы, которая ведет сегодня служба безопасности. Служба безопасности ведет работу в рамках программы антикоррупция. Поэтому Данные расследования, они необходимы для того, чтобы я вам только привел недавно пример по поводу коммунального предприятия городской ломбард. Для того, чтобы разобраться, какие коммунальные предприятия, как работают, эффективность тех менеджеров, которые работают. И для справки приведу пример. Мы в прошлом году закопали в землю 490 до 500 миллионов гривен в дороге. Эти деньги выделялись на ремонт дорог. Эти деньги были просто закопаны. Пускай хоть один присутствующий в зале, мы любого сейчас остановим на улице, пускай хоть один скажет, что он доволен дорожными покрытиями. И пускай покажут мне хотя бы 10 квадратных метров нормального покрытия в городе Харькове дорожного. Это все, естественно, блеф.